В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в три дня. Харциск, Иловайск, Зугрес один раз в два дня. Украина перекрыла воду нам, но наше водохранилище, с которого питался Донецк и начала начало резко высыхать. Все, все, бомбалея, воды нет. Даже если были бы какие-то излишки воды в Мариуполе, то технически ее направить на Донецк нет. По городу уже установили станции добычи воды. И вот вам результат. Технологии, инновации. Первый раз за две недели. Мій друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Ми розкажемо і покажемо всі ті теми, в яких росіяни обов'язково мають ставити свої 5 копійок про наше з вами майбутнє наговорити брехню і вкинути декілька іпсо. Тож ми тут для того, щоб ви ніколи не вірили недостовірній інформації брехні про нас. І для того, аби спонукати вас нам допомагати захищати інформаційний простір нашої країни. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, будьте з нами для того, аби насолоджувати того, як наші вороги дуже незадоволені, що ми все ще сам на сам не лишаємось. Я навіть не знаю, як про це жартувати. Ну тобто, це наші території, і нам розповідали, що Донбас голодує всю Україну, що процвітання України залежить від Донбасу. А тепер в Макіївки розповідають про лайфхак, як вижити, якщо в тебе вода буде один раз на три дні? Мовляв, набираєш конденсат з кондиціонеру. Конденсат з кондиціонеру? Серйозно? Ну, типу, коли ви в окупації і з вами щось не так. Коли немає доступу до технологій, так. Але люди, що, реально будуть підставляти відри під кондиціонер і звідти набирати воду? Хіба є якісь. Країни на європейському континенті, які ще окрім як Росія і їхні окуповані території, можуть так жити, як можна було перетворитися на Африканську бананову республіку і навіть цього не помітити. Друзі, буквально вчора з'явилася новина про те, що міста ДНР переходять на новий графік води. Ну, харсики на це быстро відреагували. І от дивіться, по городу вже установили станції добичі води. Вот такая одна из них находится рядом с первой школой. Все-таки Харциск очень инновационный город, друзья мои. Макеевка. Воду обещают раз в три дня. Но, ребят, это, конечно, не труба с дона. Это труба с кондиционера. Вот так вот. И вот вам результат. Технологии, инновации. И у меня водичка каждый день. Пользуйтесь лайфхаком. Первый раз за две недели. Работаешь. Еще... Солнце еще высоко. В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в три дня. Харциск, Иловайск, Зугресс один раз в два дня. Сегодня это вынужденная мера, которая позволит более рационально использовать тот ресурс, которым мы располагаем. До речі, блогеры блогери діляться із нами дуже цікавими чутками. Ондонецька блогерка, прости господи, розповідає про те, что ходить один слушок, що вода буде йти один раз в три дні, і що це нібито правда. Ми і справді бачили декілька джерел цієї інформації, тож це дуже схоже на істину. Все, води не буде, ніяких офіційних заяв, звісно, немає і не буде. А от як діяти далі? Що робити? Адже ситуація максимально погана. Зараз, місяці, а може стати навіть ще гірше. Ніхто навіть не намагається вирішити це питання, каже блогерка, так? А все інше, те, що не вирішується 11 років, ви просто не помічали? Ну що, ребята, ніколи такого не було. І от знову. Вчора, значить, я услышала слух. Всі услышали? Услышала слух, щоб мені не розказували, що я там даю неправдиву інформацію або ще щось. о том, что... Э, сейчас сразу просто на нее вешаю ярлык на эту информацию. Но мы проверим. Мы проверим. О том, что с субботы вода будет идти один раз в три дня у нас в Донецке. Все, все, бамбалея, воды нет. Э, я сейчас мониторю, вот целый день сижу и мониторю, мониторю, мониторю информацию. Пока ничего нигде не было, ну, типа как бы официального заявления. Тянут до последнего, видно. Официальное заявление о том, что будет реально вода один раз в три дня. Но мне тут скинули документик. Ну, опять-таки, нет печатей, нет ничего. То есть верить ему я не могу. И просто, опять-таки, декларирую вам о том, что это слух. Опять-таки, будем проверять, будем ждать и проверять, что с 21 июля у нас вода в Донецке будет один раз в трое суток. Как дальше быть? Я не знаю. На то, что вчера, опять-таки, люди говорили, да, ситуация очень плохая, и дальше будет только хуже. Мне самое интересное, то, что не происходит никаких попыток решить этот вопрос. Просто все как будто как замалчивают. Ну, понятное дело, потом проще опять обвинить за суху, там вода испарилась, ветер подул, и все в Питер на Москву. То есть Донецке воды по этому поводу не осталось. Скважин не бурят, ничего не делают. Хотя, в принципе, засуха во всем виновата. Как быть дальше, непонятно. Весь мегаполис остается без воды на длительное время. Ждем зиму. Ждем зиму. Кто там говорил, что было лето засушливое? Спасибо вам, ребята, спасибо. Нужно молиться. Кто знает молитвы на привлечение дождя, пожалуйста, скиньте в комментарии. Будем молиться, потому что это, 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 это просто беда. Я даже не знаю. Решать, к сожалению, решать задачу, я так поняла, никто не собирается. Ждем, ждем подтверждения подачи воды один раз в три дня. Ну, от як то так. Мирного неба вам і води. Води в крані. Вот. Здоров'я і води в крані. У мене тепер буде нове пожелання. Яка ситуація, такі пожелання. Чи Шеймін до брифінгу, до речі, мамою клявся, що він. У самій Москві на найвищому рівні піднімав питання із водою. Правда, він тихо змовчав, що нічого так і не добився, тільки накидав плани. Мовляв, треба і графіки скласти і думати на кілька тижнів наперед, що буде, як діяти по ситуації. Треба розвозити воду у двори. А точно зачекайте так, це ж відбувається із. Кінця минулого року воду і так розвозять, що це свіжий план. Треба чистити ріки, аби більше води вони пропускали. Плани, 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 плани. А коли будуть дії, здається, що цей рік і це літо будуть найгірші на Донбасі? Я вже мовчу про врожай, про перспективу того, що може бути із хворобами, Ну, але ж зачекайте. Ну докладено ж наверх. Хай далі думають, що із цим робити. Сегодня в центре внимания на штабе, понятное дело, это ситуация с водой. По вчерашнему дню Чертков Андрей Геннадьевич по моему поручению проводил штаб. Я параллельно с этим в Москве проговаривал шаги дополнительные, которые должны помочь разрешить ту непростую ситуацию, связанную с дефицитом воды. Значит, по штабу дальнейшие решения, чего я не вижу и чего не хватает в информационном сейчас пространстве. То есть люди не понимают по графикам. Что в Донецке, что в Макеевке, что в Мариуполе. По емкости Емкости должно быть больше. Значит, сейчас проинформировать тогда, сегодня к вечеру, о том, Сколько уже получилось на данный момент дополнительно поставить, какие планы на следующую неделю, какие планы через неделю. То есть, в горизонте планирования двух недель я хочу видеть количество емкостей, которые будут появляться по Донецку, по Макееву и по Янакиву, где ситуация наиболее критична. Далее, необходимо обеспечить порядка 20 мобильных емкостей. Портовые автомобили, которые сейчас необходимо обеспечить. Посмотрите, что есть в наличии. Значит, есть предложения от коммерческих структур, которые готовы исходя из ситуации, пойти здесь на навстречу. Емкостями оборудовать. То есть это чтобы по тем дворам, где будут дополнительные там жалобы, где необходимо поставить воду. Значит, предусмотреть водоемы, определить, где обеспечить помпы, где эти автомобили могут набирать эту воду и отправляться уже по необходимым адресам. Далее активизировать, я хочу видеть план по расчистке русел рек тоже с горизонтом планирования две недели. Завтра я уже хочу видеть, чтобы экскаваторы были первые, то есть на, на особо критичных моментах, в частности на рынке, чтобы завтра это уже все было. С учетом того, что я запросил какую помощь после вчерашних встреч и с министром по чрезвычайным ситуациям, и с Министерством строительства, значит, необходимо понимать, какой ресурс дополнительный нам-то потребуется. Далее, разъяснение для людей должно быть обеспечено в полном объеме. Те вопросы, которые сейчас отправляются чат-бот, те вопросы, которые я считаю комментариях, конечно же, они от э, недостатка информации. что касаемо Мариуполя, то вода опускается туда, то есть и не предусмотрено было ни на каких этапах, никаких водоподъемных станций. Поэтому даже если было бы желание, даже если были бы какие-то излишки воды в Мариуполе, то технически ее направить на Донецк нет. То есть это нужно разъяснить людям. Далее, по поводу, что работы только начали сейчас проводить. Мы об этом заявляли, что 2000 аварий, пики у нас происходит еженедельно но для людей не совсем понятно и не совсем видна эта работа была, ну, потому что у нас трактористы, там, коммунальщики, они не снимали свою работу. Сейчас, значит, больше эта информации значит, совместно э, с нашими телеканалами. Для людей понятна должна прозрачность и очевидность, что происходит. С учетом э, работы штаба, вся информация по корректировкам наших действий, конечно, должна также полностью отображаться. І на Донбасі серйозні реформи ні, воду так і не дали, але заборонили правітельству ходити у відпустку. Так-так, наказ дав сам чіпу шилін, при тому, що це виглядає як максимальний стюп, адже підуть вони у відпустку чи не підуть. Це ніяким чином не допоможе повернути воду людям. Бо для цього треба як мінімум будувати наново. Таму, яка буде постачати цю воду. А, чи Пушилін він же такий: мати квартиру, відправити дітей за кордон, доньку оселити в Дубаях, це можна. А от відпочивати правительству десь поза межами Донбасу ні. Тож будемо чекати наслідки цього великого рішення, як скоро знову не буде води. Денис Владимирович Пушилін запретив уходити в отпуск членам правительства. Непонятно, зрозуміло, як допоможе до воді. поехали, поддохнули, там, по очереди может как-то отпускать, чтобы не все вместе все, тоже понять можно, жара такая хочется на море, может кто забронировался кто-то номер в Седово но как по мне, это все проблему не решит э -э проблему с водой решить очень просто набрали бы меня, спросили, я вам сказал еще года два назад, и сейчас бы уже этой проблемы не было почему вы стесняетесь звонить, я не знаю номер же мой есть, в телегу напишите ладно, я там отвечу, голосовым договоримся в общем по воде давайте начнем сначала когда э, Украина перекрыла воду нам, наше водохранилище, с которого питалась Донецкая Макеев, начало резко высыхать, прям очень быстро. Это в начале спецоперации. Я прям помню этот момент, там воды оставалось прям ненадолго, и это был бы реальный коллапс. Вообще не было воды, ни раз в три дня, ни раз в сколько-то дней, вот это был бы, была бы жесть. Э, были приняты срочные меры, э, правильные. Это построить первый водовод, кто помнит тот помнит. Его провели с нижней крынки, начали закачивать сюда воду, все, проблема там на 50%, наверное, решилась. Но в тот момент нужно было сразу же начинать строить водовод с дона. Для чего-то подождали очень долго, начали строить водовод с дона. Почему-то из железных труб, я не знаю, почему это дольше, их варить нужно, а пластиковые просто паять. Возможно, из-за большого диаметра. Может быть, так, такого большого диаметра пластиковых не бывает просто, не знаю. Вот. Начали делать э, этот водовод, закончили его но понимая даже что э, когда вы его даже закончите все равно воды хватать не будет уже было сразу же начинать строить следующий почему-то его не начали строить сейчас там что-то на нижней крынке расковыряли э, этот э, болото чтобы там течение лучше было но мы же понимаем что это по щеке ладошка или как это пословица называется это ни о чем это вообще непонятно ну ладно сделали и сделали там пару квартир еще с водой побудет пару дней что нужно сделать на данный момент? Единственный выход, я вам гарантирую, из ситуации. Это просто берем, делаем три проекта на три водовода с Дона в Донецк. Не связанных между собой ничем. Просто три проекта. Объявляем тендер на эти три проекта. Выбираем самых достойных строителей, кандидатов. Даем им бабки. Я думаю, бабки вообще сейчас у нас не проблема. Копейки эти водоводы обойдутся в наших бюджетах. И просто они строят водоводы и дают какую-нибудь хотя бы 2-3 года гарантию и обслуживание их. Все, вопрос решится. Три независимых водовода, три независимые компании. Нагнали кучу техники, копаем траншею, ведем сразу до конца, не ждем, пока кто-то спаяет трубы. Следом идут люди, паяют трубы, а уже на обратном пути, когда вода пойдет, эти экскаваторы просто засыпят эту траншею. Все быстро, четко и понятно. Все остальное, ребят, это бессмысленно. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, не забувайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику і всю команду YouTube канал Курбанова Лайф. Всі наші реквізити, які завжди ми лишаємо в описі до нашого випуску або Ставайте спонсором youtube каналу «Курбанова Лайф». Вся информация на головней странице нашего канала. Берегите себя, берегите Украину. До встречи!